Каждый, кто живет или жил в России, знает ту особую атмосферу, которая царит в ночном поезде, как там сладко спится, как убаюкивающе стучат колеса и гудит труба, как быстро расслабляется тело от покачивания и доносящихся звуков разговора попутчиков, грохота двери в тамбур и бряканья стаканов в подстаканниках. Как быстро забываются все мысли и проблемы. Как случайный попутчик может оказаться лучшим психотерапевтом или мудрецом. Я приглашаю вас, мой дорогой друг, отправиться со мной в ночное путешествие. Я приглашаю вас в мир фантазии. Я призываю вас отвлечься от всего, к чему вы сейчас привязаны. Я приглашаю вас окунуться в мир свободы и безграничности. Вы готовы? Итак, устройтесь поудобнее. Закройте глаза, если вы их еще не закрыли. Представьте, что вы сейчас находитесь на вокзале. Вы заходите в плацкартный вагон и находите свое место. Там же кто-то есть. Это я, ваш сосед, ваш случайный попутчик. Вы здороваетесь и улыбаетесь мне своей лучезарной, такой согревающей и неповторимой улыбкой, которая вдруг наполняет меня любовью и счастьем. Я не могу сдержаться и улыбаюсь вам в ответ. Мы случайные попутчики. У нас у каждого свое место назначения. Но наши дороги пересеклись здесь и сейчас. Нам суждено прожить это мгновение вместе. Это мгновение, которое уйдет навсегда и вернуть которое никто никогда не сможет. Это как жизнь, которая длится мгновение и зависит от вас и только вас, каким будет это мгновение. Да, есть вещи, которые нам просто даны. Наш физический облик, время и место нашей жизни, родители, родные и так далее. Но состояние счастья и благодарности, способность принять и выразить любовь, ощущение успеха и изобилия – это выбор человека. Наслаждаться и ценить каждое мгновение жизни, каким бы оно ни было, наш собственный выбор. Никто никогда не может сделать вас по-настоящему счастливым и любимым, если вы сами изнутри не выберете быть счастливым и любимым. Я выбираю быть благодарным за всю свою жизнь. Я принимаю и люблю себя. Я излучаю любовь, которая возвращается ко мне многократно. Я успешная личность в моем собственном понимании успеха. У меня есть все, что мне нужно, и у меня все складывается наилучшим образом. Я расту. Мы пьем с вами чай, такой
крепкий, ароматный черный чай. Я делюсь с вами шоколадом. Вы берете его в руки, и он начинает таять от теплоты ваших рук. И вы, словно тот шоколад, таете в теплых и бережных руках Вселенной. Вы полностью расслабляетесь. Вы точно знаете, что вы в безопасности, и все будет хорошо на все 100%. Выдохните из себя весь прошедший день. Это был прекрасный день вашей жизни. Это был день, в котором жизнь учила вас чему-то и вела вас куда-то. Отправьте свое принятие и любовь вашему сегодняшнему дню и отпустите его. Ваши плечи опускаются и становятся мягкими. Вдохните в себя жизнь. Вдохните в себя свет и любовь Вселенной, Творца. Они вас любят всегда и бесконечно. Расслабляется ваш лоб и вся кожа головы. Глаза и мышцы вокруг глаз полностью расслабляются. Все ваше лицо словно опускается от тяжести и расслабленности. Мы с вами разговорились, и я спрашиваю вас, куда вы путешествуете, и вы мне отвечаете. Подумайте сейчас о том, где вы хотите оказаться через 5 лет. Какой бы вы хотели видеть свою жизнь в вашем желаемом будущем? То, что вы ищете, ищет вас. То, что вы хотите, хочет вас. Все ваши мечты и желания не случайны. В них заложена особая энергия, которая притянула вас и которая предназначена для вас и только вас. Вам суждено получить все, что вы хотите, каким бы несбыточным вам порой это может не казаться. Мои страхи и неуверенность, я люблю вас. Когда-то вы выполняли защитную для меня функцию. Спасибо вам, и я отпускаю вас. Отныне я выбираю быть уверенным и смелым. Мне больше не надо спрашивать разрешения или искать чего-то одобрения. Я знаю лучше, чем кто бы то ни было, чего я хочу и куда мне двигаться. Отныне я выбираю свет и любовь. Я выбираю силу и уверенность. И если кому-то это не нравится, то я отпускаю его. Отныне я не трачу свое драгоценное время на то,
чтобы доказать что-то кому-то. Я капитан своего корабля. Я капитан своих мыслей и чувств. И я живу в согласии со своим высшим «Я». Поезд остановился на остановке, и двое пассажиров присоединились к нашей уютной компании. Тот, у которого нижнее место, кажется уставшим и немного угрюмым. Ему словно чего-то не хватает. Он есть ваше прошлое. И ему не хватает вашего принятия. Он ищет уважения и значимости. Ему нужна ваша любовь. Вы обнимаете его и дарите ему свое уважение и любовь. Вы говорите ему: «Мое прошлое, спасибо тебе за то, что ты у меня есть. Ты научила меня очень многому. Я очень тебя ценю и уважаю. Я горжусь тобой. Я совершил много поступков, которые я больше не хочу совершать. И все те мои поступки были выражением того уровня сознания, на котором я тогда находился. Они должны были случиться. Я принимаю и ценю все события своего прошлого и все свои поступки. Они научили меня очень многому и привели меня к моей настоящей жизни здесь и сейчас. К моей жизни, которую я так люблю и которой я так дорожу. Я отпускаю чувство вины. Во мне все прекрасно в моем прошлом и настоящем. Мое прошлое, ты сокровище. Я тебя полностью принимаю и люблю. Попутчик, который занял место сверху, выглядит неуверенным и немного тревожным. Ему тоже чего-то не хватает. Он есть ваше будущее. И ему не хватает уверенности. Ему очень хочется, чтобы вы в него поверили и доверили ему свои мечты и желания. Вы с любовью и нежностью обнимаете этого попутчика. Мое будущее, я верю в тебя. Я знаю, что меня ожидает столько счастья и радости. Я знаю, что ты приготовила для меня много сюрпризов и чудес. Я полностью доверяю Вселенной, которая ведет меня к лучшему. Все мои мечты претворены в жизнь. Я не всегда могу знать путь, который приведет меня к мечтам, поэтому
Я открываю все двери, через которые Вселенная приведет меня в нужное место. Я верю в себя и свое будущее. Спасибо тебе. Я очарован тобой, мое будущее. Теперь, после утомительного дня и всех событий, вам больше всего хочется лечь и уснуть. Настало время отдыха и сладкого сна. Какое место вы себе выбираете? Верхнее или нижнее? Лягте туда. Вас мирно покачивает. Вы закрываете глаза, и люди, лица, мысли, чувства, события сегодняшнего дня, словно листья, начинают кружиться перед вашим взором. Они кружат, кружат и начинают удаляться от вас. Их уносит ветром далеко, далеко. Остаетесь только вы и ваше тело, которое мирно покачивается. Вы слышите звуки разговоров соседей, отдаленный звук детского плача, швырканье тапочек по полу. Закрытыми глазами вы ощущаете, как свет притушился. Люди стали утихать. Послышался чей-то храп. Все звуки и вся реальность словно отходят от вас все дальше и дальше. Вы все больше и больше погружаетесь в сон, целительный, крепкий сон. Ваше тело знает, как расслабляться. Его не надо этому учить, а лишь позволить ему сделать свое дело. Я буду считать от 10 до 1. И с каждым счетом вы будете погружаться все больше и больше в состояние расслабленности. Ваше сознание все больше и больше будет растворяться. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Скоро я покину вас. Я выхожу на ближайшей станции. Я благодарю вас, мой случайный попутчик, мой дорогой друг, за наше мгновение, которое мы разделили вместе. Я чувствую, что вы такой глубинный, чистый и полный высоких энергий человек. Я желаю вам счастливого путешествия
ваше место назначения, о котором вы мне сегодня поведали. Вы заслужили его и многое другое, потому что вы очень ценный и значимый, и все в вашей жизни не случайно. Ваша жизнь несет большой смысл, и вы несете так много этому миру. Продолжайте и дальше освещать жизнь свою и своих близких. Я верю в вас и люблю. Счастливого пути!